решил записывать с паузами. Я тут разжег костер, хочу чай заварить перед тем, как пойти показать вам настоящих богов. Это была моя мысль, он меня поддержал. То, что это так я считаю, это настоящие боги. Я вам покажу настоящих богов. Это я так считаю. Вот. И пока я заварю чай, я буду сейчас разговаривать и ставить на паузы. Вот. Потому что, может быть, не хватит. Или насколько хватит там. И буду в это время что-то там разговаривать, болтать. Короче, трепаться, трип. Меня еще торкает этот самый, так уже все попустило. Сейчас хочу чаю попить и пойти вам показать. Вот, буду частично, что получаться, буду снимать. Соль, сахар я бросил, засыпаю чаек. Это черненький, там с разными этими самыми. Там парень выслал чай, короче, травяной. Ну и туда чуть-чуть добавил этого. Вот. А я. Так, и меня просится, короче, 7-я порция. Вернее, да, 7-я. Тоже я 6-ю пил. Так, а это я взял пакет не тот. Не тот. Вот это, бачишь, еще и рвется. А не тот. С чаями. Вот же чаи. Так, а нету тут. Я ложил зеленые. Вот елки зеленые. О. Ага. Вот тут, це не зеленые, а эти самые. А тут, це пустой. Це я выпил, короче. Це у меня был этот. Коробка. Короче, это у меня первая была. Так, вот тут у меня чаи еще. Я их тоже сейчас сюда добавлю. Вот. И будут у меня такая смесь травяная. Вот. Так вот, этот самый, он меня мягко провел, то есть по всем жизням. То есть я пожил везде. Он меня показал вот эти все, он везде, он все знает, все проникает. Почему и так и вышло. Последним было, там он меня вел, и я говорю, зачем? После каждого я осознавался, вот, и говорил, да, ему, зачем так вот это. Сразу я просыпался, то есть вообще вопросов не было, я проснулся, как вроде нормально, а потом он мне давал о себе знать, говорил этот самый. Его, раньше было его очень слышно, сейчас его не слышно. Я его слышу, как бы голоса нету, как мысли, как голос. Вот. И он как бы мыслями мне передает вот это. И я вот... он полностью мной владеет. Вот, ребята, полностью. Вот это раз меня завел кинул в вечность. Я прожил жизнь. Я прожил жизнь, все прожил. Я только вот подумал, он меня туда полностью. То есть получается, это как этот самый говорил Дон Хуан. Мы в бороздку попали в одну, и в одной бороздке. И вот это он меня по всем бороздкам. То ли это голограмма получается. Вот. Тут у меня версий много. Я говорю, слушайте, я буду потом анализировать, говорить. Но смысл я вам сейчас передам здесь, а потом буду вот это анализ, выводы еще делать. Так вот, этот самый. То есть он меня по всем бороздкам провел. И там, и с батей. Я там только на батю намекнул. Он меня с жизнью, с батей, с матерью. Все. Все жизни. И последнее у меня, я не буду, чтобы долго не задерживать, потому что я не знаю, сколько там хватит, не хватит, этот самый. Так, как его? И последнее было, я не помню, последнее было, я не помню, короче,
то ли смерть, то ли что. Вот меня он так постоянно подводил ко всем моим вот этим хотелкам. Вот, и последнее, что ж последнее было, подожди, то ли смерть, нет, последнее было, по-моему, любовь. Вот тут я буду путать. То есть последняя либо смерть была, да, по-моему, смерть была. Да, я умер, потом я не умер, он напомнил мне, зачем я согласился, показал, что в говне умрешь, усышься. Я полностью захлебнулся в говне, я не захотел опять идти. Он меня вот это говорит, ну ты же согласился, и подвел меня, и подводил, и в конце подвел вот это. И говорит, в конце концовка была любовь. Что ты не выбрал любовь? Вот что ты не выбрал любовь? Вдруг что-то другое, вот ты взял бы, выбрал там, а ты взял, выбрал вечность эту. Ну и все. И вот это он меня раз по вечности, по это, и я там в этом. Ну и все. А я потом кричу, Коля, ты дурак, ну ты дурак, зачем ты согласился? Все, другого нету. Вот все, одно сплошное вот это, все. Там потом он уже, я даже не кричал. Там просто молчание, вечность, бесконечность. И вот это вечность. И я там, я не знаю, сколько я там, вечность, короче, я вис. Вот, здесь мы во времени даже можем рассказать, показать, что там как-то вроде как случалось. Для кого-то это былинки, сказки. Ну, это вот это, да, вечное, да, это тот ум, то пространство, то та нирвана, сансара, короче, все это вечность, бесконечность. И вот он пронизывает все. Почему вот я согласился? Потому что я согласился, и я ничего не могу сделать. Я это он это я. Я просто рано или поздно, он меня ж показывает, вот он меня подводит, и он все делает моими руками, моими глазами, и он в конце концов меня подвел к жару, подсунул, и говорит, вот видишь, понимаешь, и я вот это ж понимал, и осознал, да, я по-любому просто лягу лицом в костер и останусь там навсегда в этой боли, в этом ужасе, в этой боли навсегда. Вот это же он меня показывал, где ты можешь остаться навсегда, с кем ты можешь остаться навсегда, навечно. И я вот это же, он говорит, честно, я говорю, честно, да, честно, я понял. Я расплакался, говорю, можно все переиграть, переделать. Но он сказал, типа можно, согласился, типа, что ты хочешь. Я говорю, можно я выберу что-то другое, я останусь, я соглашаюсь остаться. Он, пожалуйста, все. То есть, либо так. У меня выбора не было. Да, я там, он меня показал, я умер. Я в предыдущем и перед этими, я там по 100 раз умирал. По 100 раз, даже может больше. И тут я тоже умирал. По много-много раз. И вот это он меня повел. И вот этот последний был, он меня в любовь, полностью в любовь. Во вселенскую любовь. То есть он меня в любовь запустил, я был любовью, потом он меня убил, я не согласился, он меня просто убил, но выпустил. И потом я вот это аж сразу не помнил, ну вот вышел на веселе такой, а что вышел на веселе, если по Дону Хуану, то это, короче, я был в осознанном, повышенной осознанности, в состоянии повышенной осознанности, точка сборки в состоянии повышенной осознанности, и когда все. И действительно была такая осознанность, все пронизывало, этот самый. Ну, я чуть не плакал. Ну, все. И вот это оно длилось там 3-4 минуты. Я там не очень, пообнимал деревья, там, поцеловался, там, с землей поговорил, всем поблагодарил, все понял.
Да. И потом вот уже меня мысль перешла, зачем ты согласился. Потом вот это я там рассказывал. И вот, а здесь было по-другому. То же самое, но тут другой вариант. Потому что я согласился конкретно, что, ну, все уже. Ну, и вот это конкретно он мне сказал, все. Будет конкретно, честно, значит честно. И я вот этот самый. Честно, значит честно. И я говорю, да, честно, значит честно. Ну и все, и что я? Я это он меня вот это подсовывает, он вот это заходит, я это он, но буду чувствовать я. Вот это все. Он меня заваливает, вот это. Я его попросил, он меня вывел. То было сплошняком, целое единое, там оттуда все, не выйдешь. Не, все красиво, все беленько, все, как говорится, у него за пазухой, никаких проблем нету, ничего нету. Ну, такая мысль проскальзывала постоянно. Ну, ты ж, хоть ты и был 3 раза в аду, я был 3 раза в аду, ну, говорит, это не то. Вот ты побудешь в этом аду, и вот это ж, ты ляжешь вот сейчас вот лицом в этот жар. Вот. И он вот это меня подведил, и это же я понял, на что я согласился, на все. И вот это было последнее, вот это. И тут ты поймаешь и вечность, и кайф, и нирвану, и этот. И ты поймешь, что такое вот это все, Я заплакал, и я понял, что, ну, вот эти шутки, тут нету шуток, это он, вот. Я попросился, он меня вывел, я как бы проснулся такой, сижу, дрожу, солнышко, все на месте, туда-сюда. Я понял, что он меня вывел. Я понял, что я поблагодарил, я плакал, короче. Я попросился у него приходить к нему, он согласился, сказал, что вылаживай видео, то все там, И что там еще? Что еще я хотел сказать, вот это ж... Я согласился. Я сижу такой, да, я вот это расплакался, почему? Я понял, что я буду все время плакать о нем. Потому что я вот это, да, ладно, потому что вот это понимание, да. И, ну и все, и на этом завершилось. Потом я вот это записал и сказал вам этот самый. Сейчас завариваю чай, попью, посижу, чай заварю. Вот это ж. И пойду, если пленки хватит, я думаю, буду ставить на паузы. И с паузами покажу то место, где кроссовок. Я специально не взял, там недалеко я и первый нашел. И он меня вывел на второй. И вот я буду там временами ходить, где колючки, кроссовки одевать, а там, где не колючки, буду босиком ходить. Ну, пока все. Всем пока. Я это видео завершу, потому что тоже получилось как бы длинным таким. Вот. А то буду такими кусочками показывать этот самый. Ну, на паузы ставить, чтобы не длинное получилось, потому что там пролеты такие. Ну, я буду показывать. Так, все, всем пока, здравия, благополучия, здоровья, ребята, всем здоровья, пока. А что такое? Я вот это на стоп нажимаю, а оно не нажимается, а на стоп не нажимается, и на паузу нажимаю. Вот что-то у меня глючит, короче, этот. Ладно, я сейчас